Между берегом буйного Красного моря и суданским таинственным лесом видна, разметавшись среди четырех плоскогорий, с отдыхающей львицей схожей страна. Север — это болото без дна и без края, змеи черные поступы к ней стерегут. Их сестер лихорадок зловещая стая, желтолицая, здесь обрела свой приют. А над ними насупились мрачные горы, вековая обитель разбоя Тигре, где оскалены бездны, взъерошены боры, и вершины стоят в снеговом серебре. В плодоносной Амхаре и сеют, и косят. Зебры любят мешаться в домашний табун, и под вечер прохладные ветры разносят звуки песен гортанных и рокота струн. Абиссинец поет и рыдает багана, воскрешая минувшее, полное чар. Было время, когда перед озером Гана королевской столицей взносился Гандар. Под платанами спорил о боге ученый, вдруг пленяя толпу благозвучным стихом. Живописцы писали царя Соломона меж царицею Савской и ласковым львом. Но поверив шаанской изысканной лести, из старинной отчизны поэтов и роз, мудрый слон Абиссинии негу снегести в каменистую Шо свой трон перенес. В Шо воины хитры, жестоки и грубы, курят трубки и пьют опьяняющий тедж, любят слушать одни барабаны да трубы, мазать маслом ружье да оттачивать меч. Хараритов, галла, сомали, даникили, людоедов и карликов в чаще лесов своему Менелику они покорили, устилили дворец его шкурами львов. И смотря на потоки у горных подножий, на дубы и полдневных лучей торжество, европеец дивится, как странно похожи друг на друга народ и отчизна его.